Позакрывай вот эти. Телевизор повесили. С одним каналом. С одним каналом. Ни с каким каналом. Один. А где? А почему вверх? Да, па? Да, па? Только половину. Вверха. Что-то он потухает. Тухнет, потухает. А если мы закроем вот это, тогда он не будет. Пошли готовить чахарбили, блин, сидит, костер смотрит. Релаксируй. Релаксируешь? Да.